17 дней назад у Юрия началась новая жизнь. Он осознанно отказался от наркотиков и согласился на длительный курс реабилитации. Задание по арт-терапии дается Юрию легче всего. Человек зависимый обращается с молитвой к высшей силе, к Богу о помощи, чтобы принять выздоровление, помощь. Таких, как Юрий, в лечебно-реабилитационном наркологическом отделении 17 человек. Все пришли сами, все лечатся бесплатно. Максиму 26 лет. Употреблять начал еще в школе. За 10 лет он успел попробовать все наркотики. Теперь пробует избавиться от зависимости. Полторы недели назад у меня жена родила дочку. Ну и в первую очередь это надо мне, чтобы жить трезво, не умирать духовно и физически. И воспитывать дочку. Я их очень люблю. Они для меня все, это мой смысл в жизни. Для врачей-наркологов Магнитогорска последние три года стали поворотными. Широкое распространение получили синтетические наркотики. Последствия их приема ужасны. Лечение этих последствий крайне сложное. Любой даже кратковременно перенесенный интоксикационный психоз вызывает резкое снижение интеллекта и снижение психической деятельности в дальнейшем. То есть снижение памяти, мыслительных способностей, эмоциональной сферы. И в психическом плане человек становится неполноценным. Вместе с этим наркомания стала моложе. Из 950 человек, стоящих на учете в областном наркодиспансере, пятеро – подростки. Это только те люди, которые попадали в поле зрения медиков. Точное число наркоманов неизвестно. Безумие – это крайне форма неуговариваемость. Рядом со своими собратьями по диагнозу Алексей выглядит старичком. Его стаж употребления наркотиков поражает 25 лет. Были какие-то ремиссии, продолжительные. Ну, моя зависимость. Ждала меня сзади, ждала момента. Водим прекрасно. Я все равно продолжал потреблять. Трехмесячная реабилитация Алексея подходит к концу. Скоро он покинет стены лечебного учреждения. Но в течение пяти лет будет обязан регулярно показываться врачам. Медики отмечают, 30% пролечившихся здесь в течение года не возвращаются на прежний путь. Этой цифры магнитогорские наркологи гордятся. Но в статистике их, увы, есть и другие цифры. Процент тех, которые возвращаются, это из общего числа где-то до 57%. К наркотикам, К наркотикам возвращаются.